Источники сообщают, что Лукашенко дал согласие на размещение в Беларуси группировки российских войск. Если информация источников соответствует действительности, а ранее эти же источники сообщали о подготовке нелегитимными властями Беларуси ряда внутриполитических и внешнеполитических решений, которые в последующем нанесли ущерб в том числе интересам Европейского Союза, то следует ожидать, что военное положение в Беларуси может быть объявлено вслед за Россией и после присоединения оккупированных украинских территорий. Как участник так называемого союзного государства, Беларусь должна вступить в полномасштабную войну. Границы будут закрыты, и покинуть Беларусь будет невозможно. А белорусы прочувствуют на себе, что такое русский мир. Угроза размещения ядерного оружия на территории нашей страны станет максимальной, что сделает Беларусь мишенью для ответных ударов. И даже если эта информация не подтвердится завтра, то не значит, что этого не произойдет вовсе. Есть уверенность в одном: пока Лукашенко у власти, худшее неизбежно. Украина готова к самому жесткому ответу, о чем уже заявил секретарь Совета национальной безопасности и обороны Украины Алексей Данилов, а также советник Офиса президента Украины Алексей Арестович. Удары могут наноситься по территории Беларуси для недопущения перехода границы российско-белорусской группировкой. Лукашенко станет тем, кто принесет войну в Беларусь. Если среди белорусских военных еще остались настоящие офицеры, повернуть оружие против диктатора – ваш долг. После начала боевых действий вы станете преступниками, и назад дороги не будет. Дорогие матери, сестры, жены, ваши дети, братья, мужья не должны быть пушечным мясом Путина и Лукашенко. Сегодня военнообязанным уже начали приходить повестки. Если вашим близким придет повестка, помогите им временно сменить место жительства. Вы большая сила, которую режим игнорирует. Белорусы, если вы чувствуете в себе силы и готовность сопротивляться, вступайте в план Перамога, подготовка которого на завершающей стадии, или присоединяйтесь к белорусским добровольческим формированиям в Украине. В свою очередь, Объединенный переходный кабинет Беларуси продолжает активную работу и консультации с международными партнерами по вопросу недопущения введения российских войск в Беларусь, а также занимается подготовкой сопротивления.